Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Данил Давид, и сегодня я пойду за дровами, потому что дров у меня нету. Ну, что я с собой возьму, наверное? О, касочку точно. Ну, меч, наверное, на всякий случай. Пусть лучше будет. Блоков немножко. Вдруг дерево высокое. И немножко еды. Так, наденем шапочку. И пошли. Что это? Работники, что ли, не постарались над чем-то? У нас вроде всегда работали жители. Они всегда работали. Прекрасно вообще. Стоп. Что это такое? Почему жители... Что это? Откуда здесь красные факела? Так, интересно. Ну, давайте пойдем тогда уж. Блин, ну я не знаю, вдруг там что-то опасное. Не знаю, напрусь куда-нибудь. Ладно, ради вас, друзья, я пойду. Посмотрим, что же там такое. Кстати, вау, у нас тут цветы выросли. Видимо, жители постарались. О нет, река, нам что, через реку плыть? Конечно, не люблю особо плавать. О, водичка тепленькая. Так, а это еще что? Смотри, там еще красные факела. Давайте-ка подойдем поближе. Давайте-ка туда заберемся. Не зря я блоки взял. Паркур. Ай. Ну, это ж я, Данил Давид. Ну, будем так подниматься на блоках. Так как-то привычнее. Вот, цветочек. Удобнее, что ли. Ай. На факел стал. Это что? Это дом? Зомби. Это что? Это дом, что ли? Вот это да. Какой огромный. Надеюсь, не рухнет. Пойдем, ребята? Ладно, ради вас я точно пойду. Так. Эй, ау. Есть кто живой? Дырка в полу. Печка. Паутина. В печках что? В печках ничего. Здесь тоже. Ай, в паутине застрял. Зря сюда полез. Так, а что в сундуке? Вау, в сундуке-то! О, алмазы! Золото, еще и железо. Ну да, паутина, конечно, все завалено. Ну, видимо, этот дом давно уже заброшен, раз уж все здесь в паутине. Давайте поднимемся наверх. Надеюсь, эта вся конструкция не рухнет. Даже ковер порванный. О, здесь дверь открыта. Ой, как страшно, жутко. Еще один сундук. О-хо-хо! А на что зачарована книга? Родство с водой. Ну ладно. Не, я лучше пойду отсюда. Так, ну из дома я еще не все тут проверил. Так. Это что? Давайте-ка. Спаунер зомби. Так, что... Опять алмазы! Какая-то зачарованная книга была. Ну-ка, в этом. В этом тоже железо, золото. А в этом... Блин, это гребаная паутина. Что? Кто же это поставил? Ой-ой-ой, лучше я пойду. Они же могут вырваться оттуда. Бля. Ой, лучше тут не разгоняться. То еще упаду, и вся эта конструкция рухнет. Ой-ой-ой. Ай! Аккуратненько, аккуратненько. Ой, пошлите лучше скорее домой. Наломал, как говорится, дров. Ай, больно в ноге. Ух. Ой, это полный капец.
Так, пойду у жителей спрошу, что такое. Блин, еще и закат. Почему так страшно? Надо пойти у жителей спросить, что, может, это они построили? Ну, хотя вряд ли, это же заброшка. Так, давайте, быстрее. То жители сейчас домой и спать. Вечер уже. Так, надо эти факела потом убрать. Потому что по ним страшно идти. Жители! Алло! Жители! Тут тоже никого нету. Здесь? Да куда они все подевались, как сквозь землю? Стоп. Это что? Что? Чего на моих огородах? Смотрите, все засохло. Что-то не к добру это. Еще и жители что-то нигде не могу найти. Куда же все подевались-то? Зомби? Ладно, не важно. Ты где? О, житель! Житель, стой! Стой! Житель! Что? Почему он убегает? Даже не знаю. Ладно, давайте ложиться спать. А то я что-то устал. Еще тут ступеньки снова. Да что же происходит в этой деревне? Что? Стоп, это что сейчас было? А, мелкий зомби! Ай-яй-яй-яй! Так давайте пока... Да блин, где эти монстры бродят? Так, давайте лучше заделаем эту дырку. То она мне пугает меня. Даже огороды кто-то сломал. Да что ж это такое-то, а? Ладно. Вы узнаете, что произошло в следующей серии. Ну, я надеюсь, что мы найдем то, что сделало все это. Даже представления не имею, откуда это. Ладно. Придется все сложить в сундук. Не сходил никуда я за дровами. Ну ладно. Всем пока, ребята. С вами был Данил Девид. Всем удачного вечера. Всем пока.